запомнилось? 5. Смотрите, мы в лесу. Здесь так красиво. Вау, а какие деревья. Посмотрите. Это же сказочный лес. Красота. Да, девчонки? Да. Ну что, понравился вам фейерверк? Да. А давайте теперь пройдем, прогуляемся по лесу, как это красиво. Тут столько снежинок красивых. Пойдемте. Вау, это и вправду как в сказке. Ну, очень красиво. Лизка, а почему ты в лесу? Маша, а ты почему вся в снегу? Просто лежала на нем. Маша, ты же заболеешь. Не заболею. Вставай, Маша. Она не хочет вставать. Маша, вставай, я тебе говорю. Ты Ладно. заболеешь. Тебе Ладно. придется в больницу лечь. Нет, Тебя же будут лечить. я не хочу, чтобы на меня летели. Ну что это за Маша? Что с ней делать? Всем пока, до встречи.